Господь стучит в дверь. Ты слышишь? Сестра, если ты хочешь встретиться с Господом, задержись на 30 секунд. Аминь. И воспользуйтесь той хорошей возможностью, которую дает вам Бог. Вы видите? Весь мир уже охвачен бедствиями, войнами, землетрясения, эпидемии, наводнения, жара, пожары. Все это исполнение пророчеств о возвращении Господа. День Господа настал, Господь уже давно вернулся, чтобы спасти людей от греха и бедствий и привести их к прекрасной жизни. Как же нам встретить Господа? Господь говорит: «Вот, я стою у двери и стучу. Кто услышит мой голос и откроет дверь, к тому я войду и буду ужинать с ним, а он со мной». Откровение 3:20. Обрати внимание, вернувшись, Господь стучит не в дверь твоего дома, а своими словами в дверь твоего сердца. Сегодня Бог уже стал Сыном Человеческим и пришел к нам, и сейчас тихо говорит среди нас. Его слова обладают властью и силой, потрясают сердца людей и способны очищать и спасать людей. Готова ли ты услышать Его голос, открыть дверь и принять Его в свой дом? Ни в коем случае не отвергай Его зов. Послушай, Бог говорит: время настало. Я начну свою работу, я буду править как царь среди людей. Я вот-вот возвращусь, я собираюсь отправиться в путь. Вот на что уповает каждый, вот чего он желает. Я дам всему человечеству увидеть наступление моего дня, и все они будут приветствовать пришествие моего дня с радостью. Если ты готова откликнуться на Божий призыв, нажми на ссылку в профиле или напиши мне в личные сообщения, присоединяйся к группе по изучению Божьего Слова и вместе с нами с радостью встречай возвращение Спасителя.